С речки ветер пронзительный дует, след росы на примятой траве. Партизаны по лесу пиздуют, по своей партизанской тропе. У бойцов невеселые думы, заебались бойцы воевать. Партизаны пиздуют угрюмо, им еще далеко пиздовать. Партизаны пиздуют три ночи, партизаны пиздуют три дня. И в запасе у них, между прочим, есть одна боевая хуйня. Это бомба такая с магнитом. Командир ее лично несет. 18 кило динамита, все, что нужно, в пизду разорвет. Из далекой советской столицы с тайным грузом курьер прилетел, чтоб фашистского Ганса и Фрица сделать грудой упизженных тел, чтоб в Берлине фашистская мама, та, что зверя родила на свет, не ждала у готической рамы от убитого сына привет, чтобы нация Гейне и Гёте, старый бюргер и юный пузан понимала, не вы нас ебете, вас ебет иногда партизан. А пока между Ровной и Минском через чащу пиздует отряд, и в мешке вещевом командирском грозно тикает тайный снаряд. Заебали леса и болота, сапоги уже стерты до дыр, вдруг в траве заблестело чего-то. Это рельсы, смекнул командир. Рельсы — это артерия тыла для провоза фашистских бледей. По ним движутся мощные силы, чтобы пиздить советских людей. Командир улыбнулся сурово, достает боевой динамит со словами «Пиздец тебе, Вова!». Он включает жестокий магнит. Что случилось потом, угадай-ка. Командира в седой бороде примагнитило нахуй, как гайку, к этой взрывоопасной пизде. Ясный хуй, ведь в кармане гранаты, за спиной боевой автомат, две железных саперных лопаты и трофейный консервный томат. Близко поезд фашистский проклятый, слышен голос гармошки губной. Он промолвил: «Пиздуйте, ребята, а состав запишите за мной». Вдруг в ночи в тишине кто-то пернул. Командир изменился с лица. Оказалось, к лопате саперной присосало часами бойца. Командир ремешок перерезал, не подвел смертоносный клинок и сквозь грозные звуки железа прошептал: «Быстро нахуй, сынок!». Все сработало точно по плану. Взрыв ужасный, но просто пиздец. А в далеких степях Казахстана партизанский проснулся отец. Не доедут до фронта вояки, все фашисты накрылись пиздой. Море трупов, фашистские знаки и фуражка с зеленой звездой. И с тех пор в партизанском отряде всех, кто шел на взрывные дела ради жизни, отечества ради, раздевали всегда догола. И была у фашистов примета: если жопу увидел в кустах, значит, это привет с того света. Значит, скоро поляна в крестах. Снова ветер пронзительный дует, небо Родины над головой. Голый парень по лесу пиздует. Он исполнил свой долг боевой.